Этот милый зверек может отразить себе руку, часть сердца и кусок мозга. И этот милый зверек – аксолотль. Аксолотль проживает только в одном месте на всей планете, и это озера Мексики. К сожалению, их численность стремительно падает из-за загрязнения воды. Шок. Аксолотль – это вечный подросток, он никогда не взрослеет и всегда находится в личиночной стадии. Представьте себе всю свою жизнь. Ученые активно изучают это существо, чтобы помогать людям восстанавливать ткани. А хотели бы вы иметь такую суперспособность? Подписывайтесь, чтобы знать больше фактов о животных.